Начало книги посвящается Билли, который ушел от нас, чтобы стать воителем, и которого нам так не хватает, и Бенджамиру, который еще час вместе с ним в звездном племени. Особая благодарность Кейт Кэрри. Месяц слил свое сияние на гладкие гранитные валуны, в тишине слышался только плеск черных волн да шелест листвы на берегу. Вдруг темнота дрогнула и зашевелилась, на скалы со всех сторон двинулись гибкие тени. И вдруг, словно повинуясь тайному сигналу, тени схлестнулись друг с другом, и скалы как будто ожили, началась неистовая кошачья драка с воем, шипением. Вдруг из этой бешеной круговерти вывернулся огромный косматый полосатый коричневый кот. Мощными мохнатыми лапами он прижал к земле коричневого мраморного противника и победно завопил. «Желудь! Как посмел ты охотиться на наших землях? Нагретые камни, исконная территория грозового племени. С завтрашнего дня, коготь, здесь будем охотиться мы, речные коты!» Прошипел в ответ поверженный коричневый кот. Внизу воды послышался тревожный крик. Тревога! К речному племени приплывет пополнение! Коготь обернулся. Из темной воды у самых скал возникали все новые тени. Воины речного племени выбрались на берег, даже не отряхнувшись, вступили в схватку. «Да, вы плаваете как бобры, но ни ты, ни твои воины не будут хозяйничать в нашем лесу». Он оскалил клыки, поверженно содрогнулся всем туловищем. Неожиданно, прикрывая глаза дерущихся, раздался душераздирающий вопль грозовой кошки. Какой-то речной кот прижал к земле черно-бурую грозовую воительницу и уже тянулся к ее горлу острыми клыками, с которых еще капала вода. «Помогите!» Коготь услышал крик и отпустил желудя. Ударом мощной лапы он отбросил чужака с отчаянно орущей кошки. «Скорей, кисточка, беги!» Кисточка вскочила и бросилась прочь, преодолевая боль в разодранном плече. «Коготь, надо отступать. Воинов речного племени слишком...» «Нет, Ярохвост, грозовое племя не сдается. Это наша территория. Всем грозовым котам известна твоя храбрость, Коготь, но мы не можем допустить больших потерь. Звезда не рассчитывала, что ее воитель встретится с таким количеством врагов. У нас еще будет возможность отомстить за сегодняшнее поражение». Отходим, грозовое племя! Ура! Победа! Ура! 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 Спасибо за просмотр, что поставили лайк. Всем пока и увидели первую серию по котам воителям. Я хочу как